Пошла запись. Снимай меня. Камера не дергай. Добрый день. Предлагаю вниманию обзор работы камина. Как называется камин? Тормофалун. Тормофалун. Словакия. Словакия. Здесь мы видим... Смотри, покажи камин. Так, смотрите камеру. Вся футированная топка, полностью футированная топка. Вверх, низ, бока. И горит вот первая закладка дров в этом камине с этим дымоходом. Что мы имеем в этом отопительном приборе? В основном декоративный прибор, поскольку тепла с него выдается только через стекло, инфракрасное излучение. Все. Дымоход начал прогреваться. Вот он идет 138, на черном плохо мерит, ну-ка беленькая. Нет, то же самое. 150 градусов пошел дымовые газы. А сам котел, сам камин сверху у нас 33, бока 22, задняя часть 19, ну а дымоход 19. Дымоход, эта часть выполнена каолином, поэтому греться он не будет совсем, 19 градусов, он не прогревается. Значит, это у нас печь, получается, греет в основном только через стекло. И либо через какое-то время, когда прогреются стенки, тогда начнется он и через стенки подогревать. Вот здесь конвекция сделана в крышке. Вот у нас, покажи-ка. Вот они как идут снизу. Вот тут тепло идет. И эта часть греется. И тут будет выходить воздух. Так что не так все печально. Единственное, что до этой боковой стенки, до стальной изнутри, надо теплу пройти через футировку. А футировка у нас, вот смотри, что у нас получается. Футировка получается, покажи это, показывает, не дергай, чтобы все были видны. Не меня, эти, отойди сбоку и так и показывай. Футировка нам дает, как кирпич, теплоизоляцию. Вот, пока там видно вот это. У кирпича, значит, кирпич пропускает 0,6 ватта метр квадратный на Кельвин. В то время, когда сталь, чугун и сталь 52, у стали поменьше, 47 ватт. То есть здесь получается 10-кратная разница. Покажи камин. Тепло, поступающее от дров, вот у нас внутри горят дрова. Для того, чтобы дрова выдали свои 4 киловатта, которые у них заложены в 1 килограмме, им нужно дать достаточно кислорода. По формуле это будет СО2 на одну молекулу, то показывай там огонь, на одну молекулу углерода 2 молекулы кислорода. Тогда происходит реакция сгорания топлива и выделяется тепло. В 1 килограмме можно получить 4 киловатта. С учетом потери КПД чуть поменьше, 3,8-3,5. В сухих дровах 20% влажность. В данном случае, когда вы приехали в загородный дом, кинули первые дрова сухие, придется ждать. Ждать придется, пока не прогреется вся футировка и не начнет отдавать тепло стальному корпусу. И стальной корпус будет тогда уже пропускать воздух и будет отдавать тепло в помещение. Футировка прогревается в 10 раз дольше, чем стальная печка, поэтому тепла ждать надо будет подольше. Все эти печи с футировкой рассчитаны на косметический огонь, который тепла не дает, а должен гореть в теплое время, в любое время, чтобы давал он уют. Поэтому тенденция идет в развитых странах, камин как декоративная вещь. И производители соревнуются между собой, какой вид огня будет у них в печи. Значит, получаем вот какой мы результат. Если вы решили поставить печь в дачном домике, то для того, чтобы получить моментальный прогрев, покажи опять эти, снимай просто их, чтобы было видно, моментальный прогрев, по формулам мы получаем что? Если мы поставим даже чугунную буржуйку из чугуна, она будет 52 ватта. Она будет выдавать там тепла сразу. Стальная чуть поменьше, 47 у них идет ватт.
в зависимости от сплава. Но у нее стенка тоньше, и тепло будет выдаваться сразу. Для того, чтобы получить тепло сразу, значит, мы оптимально и самое эффективное, это будет стальная буржуйка с достаточным объемом топки, чтобы там могло сгорать топливо, соединяясь с кислородом и выдавая 4 киловатта-килограмма. Значит, первая стальная будет самое большое количество тепла передавать, потому что тоненькая стенка, чугунная, будет на втором месте, чугунная. Ну и на третьем месте можно так самый распространенный кирпич. Это в далекие давние времена, когда железа вообще не было, с тех пор он пошел. Кирпич, получается, он вообще не печной материал. Он, получается, теплоемкость у него всего 880 джоулей. Теплопроводность как теплоизолятор 0,6 ватта. Набрать он может мало, пропускает он мало. Так что у нас самый теплоемкий у нас материал это вода. 4200 джоулей. В 5 раз больше, чем кирпича. Значит, если вы, получается, хотите сохранить тепло, которое вы принесли в виде дров, оптимально вы сделаете стальной котел с максимальной теплосдачей, теплоотдачей, с большим поверхностью теплосъема. И собирается все это тепло в воду. Воды можно, получается, вода может быть в 5 раз меньше весит, чем печь. То есть тонна воды, это как таких печей не бывает, 5 тоннах. Она весит, ну, 2,5-3 русские печи. Вот так. Хотите тепло сразу, стальная буржуйка. Хотите тепло подольше, самое эффективное, ну, это котел стальной с теплоаккумулятором. И тут уже пошли вариации, что вы можете придумать. И камин с футировкой, чугунную печь без футировки, стальной камин с теплообменником. Все это будет все это работать, ну, плюс-минус по цифрам как будет получаться. А здесь мы получаем вот, кирпич у нас в результате пропускает у вас 0,6 ватта всего. Чугун у нас пропускает 52, в 10 раз больше. И сохранит кирпич мало, а вода сохранит много. Так что хотите сразу тепло, стальная или чугунная буржуйка. Хотите сохранить тепло, теплоаккумулятор. До свидания. Включай.